Ассоциация саморегулируемой организации «Объединение строителей Подмосковья» – одна из крупнейших в Московской области. В ее составе более 300 компаний. За 10 лет в регионе ими построены миллионы квадратных метров жилья, сотни социальных объектов, проложены десятки тысяч километров инженерных сетей. Наши компании на территории Московской области выполняют самые уникальные сложные проекты. Например, такие, как вот газификация, второй источник газификации города Одинцово. Недавно наши компании провели газификацию уникального объекта Ильинские холмы в Красногорском районе. 10 лет назад у истоков создания ассоциации стояли газовики. Во многом именно поэтому торжественное мероприятие, посвященное первому юбилею, проходило в офисе «Мособлгаза». Участники принимали поздравления от министра строительного комплекса Подмосковья Руслана Тагиева. Мы пережили реформирование саморегулируемых организаций. И, конечно, то, что сегодня я присутствую здесь, на десятилетии крупнейшей саморегулируемой организации Московской области, которая включает в себя больше 300 строительных компаний, надежных компаний, для нас это очень важно и почетно. В ходе церемонии благодарственными письмами Московской областной думы и регионального министерства энергетики были отмечены лучшие предприятия ассоциации. Юбилейную медаль СРО вручили и генеральному директору «Мособлгаза» Дмитрию Голубкову. За 10 лет организация сильно приросла и количеством, и качеством. На сегодняшний день в саморегулируемую организацию строителей Подмосковья входит более 380 организаций. Это уже не только газовые строители, ну, собственно говоря, с чего начиналась история. Здесь уже и гражданские строители, и девелоперы, и очень-очень много, потому что завоевала свой авторитет своей честностью, справедливостью, отношением к делу. Компании и члены ассоциации активно участвуют в реализации губернаторской программы газификации Подмосковья. По статистике, каждое третье подключение газа в России приходится на Московскую область. Петр Горохов, Станислав Трифонов, телекомпания «Одинцово».